Приднестровской войны родилось на афганском костре, и афганские видят сны оба берега на Днестре. Хоронил казака Ростов, проклинала убийцу мать. Да, виновен он, но рук за 100. Есть еще кого проклинать. Он виновен, но рук за 100. Есть еще кого проклинать. Да что ж вы делаете, горе мое? Да что ж не смоете кровь с белоснежных клыков? Ах, какая весна в Пензе! Ах, какая она была! Вот бы снова туда, там бы встретить друзей, тех, с кем